Доброго дня, доброго дня усім. На сьогодні дуже важлива така розмова, і, мабуть, для багатьох актуальна. З нами Ірина Гамбарян, яка приїхала сьогодні з Донецька з Маківки. і вона поділиться власне своїм досвідом, тому що я думаю, що про це варто знати усім. Як ви доїздили до нас, пані Ірино, і що ви можете сказати взагалі про цю процедуру? А, ну я хочу сказати, прежде всего, що я виїхала з Донецька не вчора, а 11 числа. І хочу сказати дуже важливо, що скільки людей, стільки способів виїхати з Донецька. Кто-то присоединяется к волонтерам, их вывозят на машинах или централизованно автобусами. Мы ехали своим ходом. Нам повезло, у нас еще есть немного денег, поэтому покупали официальные билеты через кассы. Но даже не проблемы, а неприятности начались с самого начала, так как поезда обещали запускать из Донецка. И по билеты мы брали из Донецка, но когда мы перезвонили за два часа до отхода поезда, нам сказали, что поезд из Донецка не пойдет, и нам надо ехать есениновато. Поэтому, если вы будете выезжать из Донецка или из Макеевки или из Луганска или близлежащих городов железнодорожным транспортом, то обязательно перезванивайте, уточняйте, из какого населенного пункта пойдет ваш поезд. Это очень важно, чтобы вы не пропустили свой поезд и смогли воспользоваться теми билетами, на которые вы отдали деньги. Мы ехали, наш поезд отправлял из здесь прямого поезда на тогда на Болтаву не было, и мы поехали через Днепропетровск. Мы приехали в Днепропетровск, в поезде нас ни разу не обыскивали, не проверяли документы и не заставляли мужчин в возрасте от 18 до 45 лет раздеваться до пояса. Это иногда это практикуется. Мы приехали в Днепропетровск, и прямо на перроне нас ждала милиция, все Спуски в подземный переход и подъемы а, по переходам были перекрыты представителями милиции. Всех пассажиров поезда а, попросили предъявить документы и. А, личные вещи для досмотра. Были проверены все личные вещи у всех, у мужчин, у женщин, у детей, и насильные, и багаж. Были проверены документы, я обязательно спрашивалась цель, поездка, цель поездки, с какой целью, куда, насколько, где будете ночевать, как будете жить, чем собираетесь, на что собираетесь жить. Это был с каждым пассажиром этого поезда. Мы буквально в начале августа ездили в Мариуполь, проверяют документы у мужчин ровно столько же, сколько у меня, проверяли билеты, когда я летела из Донецка в Ереван. Сначала два поста э, ДНРовских, потом два по нацгвардии, гвардии, и на каждом блокпосте мужчин выводили из автобуса с документами, проверяли документы, заставляли раздеваться до пояса. Как мне потом объяснили знающие люди, более опытные, ищут следы потертости от автоматных ремней и синяки на плече от снайперской винтовки. То есть тех людей, которые участвовали непосредственно в боевых действиях, ищут ну, шрамы и свежее ранение, либо шрамы шрапнельные, либо пулевые, либо осколочные. На автобусе, когда мы ехали в Мариуполь, причем эти, эти досмотры в одной и той же, такой же самой форме проходят, проводятся и на постах Нацгвардии, и на постах ДНР. И те, и другие выводят мужчины, те, и другие досматривают поезд. На тех, в тот день, когда ехала я. Говорят, что бывает по-разному, зависит от того, какие люди живут на стах. но я рассказываю о нем опыте. Когда мы ехали в Мариуполь, из автобуса высадили пять человек и оставили там. Когда мы ехали из Мариуполя, из автобуса выехали двоих. В автобусе остались их жены и дети, которые ну, мы очень долго не могли доехать. С большим трудом уговорили эту женщину остаться с детьми, с маленькими в автобусе. И я не знаю, как она выясняла судьбу своего мужа, которого сняли с автобуса по сведениям, опять же, непроверенным, я этого лично не видела, но рассказывали люди, которые были, которых точно так же снимали с автобуса и забирают на несколько дней рытиков, причем и Нацгвардия, и ополченцы. Какая ситуация актуальна сейчас у вашего Что сегодня? Вашему месту Ну сегодня то, что по звонкам моих близких и людей, которые там остались, друзей и знакомых от района к району ситуация отличается, потому что Макеевка на самом деле не очень маленький город, там 5 районов, 450 тысяч населения, и в том районе, где я живу, это центральный городской район, там тихо, спокойно, но канонаду мы слышим и днем, и ночью, и вечером, и утром, и я точно могу сказать, что мимо моего дома каждый день и каждую ночь курсируют как минимум 2-3 танка, самоходные установки и грузовые автомобили со снарядами. Горнянский район Макеевки практически полностью разрушен. Нижняя Крынка, поселок, который тоже входит в Горнянский район, практически порт, полностью разрушен. Определить я, например, с чьей стороны ведется обстрел, либо это Насгвардия, либо это ополченцы. Я не могу. Я знаю, что под удар попадают дома, мирные жители. У меня моих знакомых не меньше десятка уже погибли и не меньше сотни раненых, пострадавших мирных жителей. Тех людей, которые лично я знаю. Какая помощь в первую очередь потребна людям, которые там живут сейчас? Ну, мне очень сложно сказать. Я боюсь, что если я скажу, что нужна э, еда, я не обману никого. Но просто дело в том, что, допустим, вот у нас в нашем районе Макеевки, в магазинах есть продукты. И опять же, в брусничке продукты есть, в АТБ продуктов нет. Это зависит от магазина. Но с продуктами питания перебоев не было. В Нижней Крынке и в Горняцком районе питания нет. Там нет воды, там нет электричества, там нет связи. Не работает ни мобильная связь, ни интернет. Поэтому но предлагать каким-то волонтеров, призывать их к тому, чтобы они ехали в зону военных действий, везли какие-то гуманитарные грузы, с моей точки зрения, это будет, я не знаю, преступно, наверное, потому что они будут подвергать свою жизнь опасности, и нет никакой гарантии, что не довезут Тим людям, котрим вона непосредственно нужна мирним жителям, а не буде конфіскована на блокпостах. Дякую, пані Ірино, за актуальні новини, за те, що поділилися нашому з нами ситуацію. Я сподіваюся, що ми будемо на зв'язку. Якщо буде потрібна якась допомога, також через медіаканал будемо звертатися, щоб доносити цю інформацію і щоб українки, українці могли чути з перших вуст інформацію не пропагандивну, не перекручену, а так надії я буду розказувати тільки то, що я відділа, то що я знаю лічно ілі. Или... То, что мне говорили те люди, которым я доверяю, и которым не имеет смысла врать или притворяться. Дякую, спасибо большое. спасибо. Mm -hmm. До свидания.